Սիրելի բարեկամներ, այսօր Հաթերքի գյուղապետի հետ եմ խոսելու։ Բարև ձեզ, ես լրագրող Նարինե Կիրակոսյանն եմ։ Խնդրում եմ նաև ներողամիտ լինել պայմանների եւ այսպես հաճճեպ ինտերվյուի համար, քանի որ եվրոպական թերթերից մեկի համար նաև թարգմանում էի այդ հարցազրույցը գյուղապետի հետ եւ առաջարկում եմ այդպես առանց ուրեմն խմբագրելու դիտեք եւ մանրամասնությունները, թե ինչ եղավ Արցախի Մարտակերտի Հաթերքի գյուղի հետ, որը ամենաշատը հենց ամենասկզբում տուժեց։ Փաստացի գյուղապետը պատմում է, որ ուրեմն տանկերով ադրբեջանա-թուրքական զորքերը փակել էին բոլոր ճանապարհները եւ գյուղացիները նույնիսկ չգիտեին այդ անդադար ռմբակոծման հրետակոծման ժամանակ, որը նաեւ օթային ինքնաթիռներով, այսինքն յուրաքանչյուր ձևի զենքեր կիրառվում, ուր փախնեին, հատկապես երբ որ երեխաների հետ էին եւ դպրոցի ժամ էր։ Մի մասը երեխաների դպրոցից հասցրել էր գնալ ճանապարհիներ դեպի տուն, մյուսը դպրոցում։ Իսկ ավելի մանրամասն առաջարկում եմ դիտել այս տեսանյութում։ Սիրելի բարեկամներ, մենք եկել ենք հիմա Կոտայքի մարզ, որտեղ հիմա հանգրվանել են Հաթերք գյուղից բնակիչներ, մենք Վարդան Գրիգորյանի հետ ենք հանդիպում, Վարդանը Հաթերքի գյուղապետն էր։ Վարդան ջան, ես բելգիական թերթի համար, ստանդարտ թերթի համար պետք է թարգմանեմ, հարմար է, որ հայերեն հարցերը տամ, հետո թարգմանենք։ Հա։ Ինձ հետ է իմ կոլեգան, որը կադրից դուրս է։ Ուրեմն խնդրում եմ, պատմիր նախ ինչքան ժամանակ է, որ գյուղապետ ես եղել Մարտակերտի շրջանի Հաթերք գյուղի։ 2019 թվականի սեպտեմբերի 9-ից Հաթերք համայնքի ղեկավարն եմ եղել։ Ես սկզբում շատ լավ էր ամեն ինչ ընթանում, ամեն ինչ ստացում էր, գյուղն օրոքում էինք հիմնովի։ Դե եկավ 2020 թիվը, պատերազմ, սա գյուղը տարանեցինք, հետո նորից վերադարձան գյուղ, բայց մեր գյուղը ամբողջությամբ իր տեղն էր, իր սահմաններով, իր ինչպես նաև ես վերջի պատերազմում նույնպես մեր տղերքը մի սանտիմետր հետ չեն գնացել իրենց դիրքերում։ Մի լրիվ այս քանը թարգմանեմ, Վարդան Գրիգորյան, գլավա սելսկայ ադմինիստրացիայի սիլա Հաթերք, Մարտակերտском районе Արցախը, он является административным главой с 2019 года. Все было хорошо, пока не случилась война 2020 года. Они оборону держали и не потеряли село до 2023 года. Он сказал, что и сейчас, 19-20 числа, когда нападение было, погибли люди, но село осталось, в принципе. Քանի հոգի զոհվ է։ Մեր գյուղից ես պատերազմում ունենք 6-7 զոհ։ Իսկ այդտեղ սիլա 7 պագիպշեղ։ 20 թվի պատերազմում 5 զոհ ունենք։ Ա, 2020 году было 5 պագիպշեղ։ Это те, которые были в составе оборонной армии Нагорного Карабаха. То есть это не армянские войска. Վարդան, իսկ քան տարեկան էին զոհերը? 19-20. 19-летние, 20-летние парни. 45. 45 лет было. Ինչպես են զողվե? Դեմ իրանց մարտական դիրքերում, հենց առաջի հարվածները խփել են այդ տարածքներում. Первые бомбёжки были именно на тех постах, где держали оборону эти парни.
Ուղղակի ոչ մեկ չէ պատկերացնում, որ Ռուսները այդտեղ Ռուսաստանի վերահսկողության տակ խաղաղապահների թուրքը կարող է պատերազմ սկսել. Никто не представлял, что рядом находятся русские миротворцы и турки будут нападать. Неожиданно было, что такая бомбардировка была. Ничего, им краком. Ну, она ничего. Любыми видами оружия. Самолетные. И даже самолеты были. И вам на говорю на эрес патерасми, вор, хэнц дпроци жаминер. Ес инкас вазеци дпроци мод, ерехамерин тегаворецинг. Бомбежка началась во время уроков. Он в момент бомбежки побежал спасать детей школы. Эрку дпроцунек. Чем мягат? У них одна большая школа, кан ерехаем. Ерехают ересун. 330 детей на тот момент было. Гюрэ кани шунча? 1850. 1850 человек жили на тот момент в селе Хатерк. Хасцрецик и ерехеки ничацнек. Да, амена хавуру хэнцетэр, вор дупроци ми марса артен тунер гнум ерехамери чанапаринэйн. Հենցիմ երկու երեխան ճանապարհին էին, երկուսը դպրոցում, ու չէի իմանում, որի հետևից վազեի դպրոցի երեխաները սաղտեղ ու գյուղը ռմբակոծում էին երեխաները ճանապարհին, ամենահավոր էս պատերազմը. Когда стали самолетов бомбить, на тот момент уже звонок дал, и дети некоторые уже шли домой. Поэтому он не знал, кого спасать, те, которые в школе еще остались, или те, которые уже были по дороге к себе домой. Իսկ ոնց է ամեն ինչ անընդհատ տևեց, հա, այդ ռմբակոծումներն ու հրետարակոծությունները։ Հա, անընդհատ տևում էր, չէր կանգնում, ու քանի ժամ գյուղում տարբեր տեղեր ուղղակի մեր բախտը բերեց, որ քաղաքացիական զոր չունեցանք, բայց շատ հավանական էր բախտի բերումով երևի չունեցանք։ Հենց գյուղի վրա էին կրակում։ Հա, ամեն տեղ։ Իմինը պասիլու, не по постам военным, а именно по селу со самолетов били. Нам просто повезло, что не было среди детей и гражданских лиц погибших. Но не переставали бомбить. Ханижан, а сетир? Саван таска. Саван таска. Весь день, то есть целые сутки бомбили. Люди все время спрашивают, арцуме, нинчанэнк, дурсганг, мнанг, у апастаран чунэнк, вот, мите такнувэйн, чанапарин кракумэйн, есинка санзурэй, вошмэк, нинчэ иман, нинчасэн. Все спрашивали, что нам делать, куда бежать, у нас нету бомба убежища, и дороги обстреливались, то есть, это расположение села находится на водохранилище Сарсанг, на высоте, они от другого мира совершенно оторваны. Поэтому географически они не знали, куда бежать. И не было бомбоубежища. Именно по селу. В 2020 году я тоже была свидетелем, что бомбили и снимала все это, куда попадали бомбы. То есть это не только на посты они били. Իսկ ինչ որ ոնց վերջում հետո որոշվեց ու ոնց կարողացավ գնալ, ռուսները չօգնեցին։ Չէ, ռուսները ընդհանրապես դեռ չխաղացին։ Никакую роль русские миротворцы не сыграли, не помогали. Պահին առավոտ արդեն ամբողջ գիշեր անցկացրինք։ Ночь под обстрелом провели. Զանգեցի առավոտը մեր վարչակազմի ղեկավարին, ասեց, որ ժամը 7-ն էր երևի, ասեց, որ ժողովրդին տարհանեք։ Утром он позвонил главе Մարտակերտского района, անունը ոնց է? Արսեն Ավանեսյան. Արսեն Ավանեսյանը спросил, что делать, такая ситуация, он сказал, делайте все, чтобы эвакуировать людей. Ուր? Վաղթը հասկանալի էր, ես չէի կարող ոչ մեկին ասեի, որ դուրս բերեք, բայց ասում էի, որ ինձ սենց են ասել, որովհետև վտանգավոր էր և ճանապարհը, և գյուղը, ես վախենում էի որոշում կայացնեի։
Он боялся сам решиться на что-то, потому что было опасно и на дороге, и в селе. Поэтому ինչ մարդիկ իրանք, հա, իրանք ասացի, որ ինձ sense հրա հանգատրվել, բայց չգիտեմ դուք։ Я сельчанам рассказал, что мне приказали Не приказали, а посоветовали, да? Посоветовали эвакуироваться. И я спросил, как вы решите. Танкеры гетаванум эйн, эт чанапары пхакер. На тот момент уже танки азербайджанских войск были в гетаване, это внизу села, они на горе, внизу гетаван, хатерк наверху. Уже танками перекрыли путь. Был обходной путь. Гетто, это Тартар гетто. Через реку Тартар. И да, чанапар не лежат в отвечании. Аранс Гамурджи, да? Ми канали вракар, кармуш, байт симнакан гетти врачкар. Это покер хатвацов, Игнация. Там был обходной путь, очень маленькая узкая часть маленького моста на реке Тартар. Они через этот маленький проход, маленький мост проехали и смогли выехать. Жоворт вортесан артен мартик дурсенгалис, мианкамис болор ворошецин дурскал. Когда увидели, что кто-то уезжает, стали все уже собираться. И все вместе стали уезжать. Но парни остались, парни обороны армии Нагорно-Карабахской республики, непризнанной. Мы смогли доехать до Степанакерта, где находится российская военная база. Аэропорт имот, возле аэропорта. Сказали, здесь безопасно. На базу не бомбили, но очень близко бомбили. Три дня мы оставались с сельчанами в аэропорту. Потому что одно из безопасных мест было, хотя бы. Через два дня уже не стали, перестали стрелять, и мы смогли в Степанакерт уже доехать. Унейк варелик? Вот Чикар варелик, микер, шатери автон чанапари маналов. Не было горючего, бензина, солярки. Очень многие машины остались по дороге. Варелик чунейнг. У нас даже не было складского бензина или горючего, потому что они были в блокаде очень долго. Евгений, он вор унер, а синг пахелер. Նրանք կարողացան դուրս գալ այդ պահին, որ չուներ ավտոները մնացին, կամ մի գրուզավոր ավտոների գուզովում, տենց էլի սաղ շողովորդ իրանքում։ Ասնավնոյ նասիլենի վիխլը վ գրուզավի կաղ, կտո ու կավո շտո նաշոլ, զալիլ վ բակի, կակ գարյուչը, ի անի տակիմ օբրզամ սմագլի իս սիլա վիխլց։ Սկզբում իմ ընտանիքը իմ ավտոյի մեջ Его машина 12 человек вместила. Погосагомер, это село Погосагомер, рядом с месторождением золотоносным Дерембон. Туда оставил детей там, потом опять поехал. Чтобы посмотреть, кто-то еще остался. Հացենց հասագյուղ, դեղ ասենք հիմնականում սաղ տեղավորվել էին, ես գյուղում դեղ Պողոսագոմերից զանգեցին, որ տանկերը հասնում են մեր մոտ, երեխաները ստեղ են, ու պետք աստեղից շուտ տարհանվի։ Դա եխլ դա սիլա, սվայվո սիլա, նո մնե ուժը պազվանիլի իս Պողոսագոմերը, վի սկազալի, սուդա ուժը դաբրալիս տանկի ազրբաջանցև, պրիժայ աբրատնը դիտեի սպասած։
Իսկ բլոկադայի ժամանակ, շրջափակման ժամանակ դուք հղի կինը կորցրել ա իր երեխային, ո՞նց ա եղել։ Դե հիմնականում ամեն ինչ սուղ էր, ամեն ինչ չկար, որ ամիսը մեկ անգամ պետք ա հետազոտեին, չէր կատարում այդ պրոցեսը։ Ունաս բիլի բիրեմնի ժենչինի վա վրեմը բլակադի, они должны были хотя бы в месяц провериться, но не было возможности, потому что у нас не было даже горючего и очень мало еды было. Двое беременных женщин в животе уже погибли, их дети. У нас никогда такого не было. Իսկ քանի ամսականեր, չգիտեի, կա, մեծ էին, ինչ էին։ Մեկը ոնց որ 7 ամ չեմ կարող հստակ ասեմ ամսական։ Он точно не знает, но одна беременная 7 месяцев была, другая не помнит. Իսկ իրանք հաթերքից էին, թե կողքի գյուղերից էին։ Չեմ գյուղից, հենց մեր գյուղ։ Օ, оба случаи именно из села были. Մեկը տեղահանված էր, եկած մեր 3 տարիա մեր գյուղ։ Որ գյուղից։ Чарек-тарец. Одна женщина, которая тоже потеряла своего ребенка во время блокады из-за недоедания, она была из Чарек-тары, где Алиса живет. Они 3 года жили у них в селе, это очень близко, потому что в Чарек-таре очень опасно было жить. В Чарек-таре после 2020 года оставались жить только семья постоянная. Եպրաքսին իսկ ոնց էի կարողանում այդ մարդկանց ասենք 9 ամիս ոնց էի ապրում, կպատմեք մի քիչ տոտալ շրջափակման ժամանակ։ Ինչեմ չեմ էլ ուզում հիշեմ այդ օրերը։ Я не хочу вспоминать те блокадные дни, это был ужас։ Ну իսկ սա միջազգային լրատվությունները լռել էին, այդ մասին չէին խոսում, թեխի։ Ни одно международное, международные средства массовой информации не писали, не говорили о нас. А мы там в блокаде ждали, что кто-то о нас напишет. Анунда там энтэх теман Украина нет, байц айт нуйну мэр. Тема была только Украина, никто про армян не ставил новости. Այդ նույն պատերազմն էլ կար, անընդհատ թուրքը միշտ խփում էր սահմաններին և գումարած դրան։ Թուրքի всегда нас били, սա а в особенности по границе. Եվ ամեն ինչը փակել էին, ոչ մի ձևի երեխաները հասարակ շոկոլադին երազում էին երեխաները, որ շոկոլադ։ Дети мечтали о простом шоколаде, потому что в основном у них не было сахара, сладкого не было. Եվ հետո շատերին հողատարածքներ ունեին գյուղից հեռու, բոլորը ոտով էին գնում։ Так как не было горючего, они не могли заниматься и нормально сельским хозяйством. Пешком ходили, как могли, что-то выращивали. У них раньше и хлеб они выращивали, но из-за того, что нету сельскохозяйственной техники, они не могли себе на пропитание сделать достаточно. Իսկ ալյուր ինչ որ բան աղաց էինք, բան էինք։ Աղաց մեր գյուղում աղաց կա շատ հին, վերանորոգեցինք այդ ընթացքում։ Во время блокады мы отремонтировали очень старую мельницу и стали то, что руками собрали пшеницу, стали молоть и делать хлеб. Сев էր եւ Хлеб получался чёрный, как грязь, не хорошо получалось. Не было света, все время отключали свет. И дров не было, потому что из-за того, что горючего не было, поэтому она не могла ли дрова запастись в лесу. Ну шат агаур эр чем узум хишем айт орере, чхитем айт орере. Я не хочу вспоминать эти дни, я никому не пожелаю прожить то, что мы прожили. Вартан просто постоянно говорит, люди обижены, что весь мир говорит об Украине, но не говорит о том, как этнические армяне, корнями живущие в Арцахе, который мир называет Карабахом,
не имеет права установленного Организации Объединенных Наций на самоопределение. Они 30 лет над этим работали, и за несколько лет мир показал, что он совершенно безразличен, когда речь идет о члене НАТО, имеется в виду Турция. Наши деды жили ведь. Это все армянское. Нам не надо доказывать, что это наша родина. Мир сам захотел уничтожить этнический народ. Своим безразличием. У нас очень много хачкаров, что говорит о том, что мы местные. Азербайджанцы, турки все разрушают, наше наследие, культурное наследие. Все наши памятники они уничтожают, и хачкары, и христианские церкви. Каждый раз всегда такое было. Иск, ничего бане гетавану мартей морте и ничего цела, да. А так чем карасем лис информацию гласелем байц. А друзьери патнуть не чиде. Ворхапелейн поста блог поста руснери. Мимашки демнага, я сандерам говорит пахин. Руснери тогетим паха, менкел хуйсовенк, во руснери тегем, менкел нацелен чаректар, во танкерин. Демаатник чумотена. Руснерне мир хетевнеин, байсор артиллерия нашхатумер мен кетеин галис этпаин. Онде артен руш чкар сах пахац эт базаин банин амменте хпумейн. Эт гетавани базане. Он свидетель, как разбомбили блокпост русских. Они с парнями пошли, чтобы остановить турков, то есть Азербайджана турецкие войска. Проехали к Чаректару, проезжая, они проезжают через Гейтаван, где находился пост русских, но русские сбежали. И Пахан Мартка, Басмин Вецоки Махацеля. Это не там в этот момент погибли русские. Потому что русские сбежали, но на блокпост они взорвали блокпост. У них не было где прятаться, не было каких-то бункеров. Они думали, что у блокпоста русских им будет безопаснее, но они били танками тяжелой артиллерии. То есть танки продвигались к ним и били, не смотрели, это пост русских миротворцев или нет. До конца они думали, что русские защищают, но русские сбежали. Это им на канун болорицинг легацат, болориц ашхариц, байц. И на всех обижены, нас надо понимать, почему мы обижены. Мы ереханнеры русские хуйсовенк вирадарцрель гюх, во русские гапахен хостацелен хинктари, во потому что мы вернулись в свои села после войны 2020 года, надеясь, что русские миротворцы сдержат данное слово и 5 лет хотя бы мирно будем жить. Но не получилось такого. И я говорю, что мы цель в районе Черный Бан, а сумеем вон. Я сам замкнувшим вам чем или амень, чем вачарумейн картинц. Он лично ничего не покупал у русских, но все вокруг покупали очень дорого у русских. То есть русские военные занимались не защитой, сигареты, а торговлей. Блок сигарет, чем 50 000 драмов. Один блок сигарет 50 тысяч драмов, 10 штук. То есть 5 тысяч – это самая нормальная цена была. Хасканали его через русских галис.
Понятное дело, что это русские привозили эти сигареты. Инч сигареты, хайкакан, те... Парскакан, шат эжан, эрку хайру драманут сигареты. Это были персидские, иранские сигареты. Эрку хазар драм блока, майс ваджар, не мичев... На самом деле они стоят 2000 драм, но мы их продавали за 50 тысяч. Просто армянские мужчины очень курильщики, для них важнее курить, чем, наверное, кушать. Поэтому все рассказывают о этом, об этом. Бензин, бензин, амаря, если калуганум их чаре гнет, авжек мод 100000 драм. Мод 250 доллар. 20 литра? 20 литров за 250 долларов продавали. 250 долларов. Ну, если могли найти, это еще не было. Վարդան ջան, ես 2020 թվականին շատերին եմ ճանաչում եւ Անդրանիկին, որ ինքս ենք բերել, գյուղ Ռուսաստանից հատուկ եկել էր գյուղի պաշտպանության համար, գյուղացի էր, ինքն էլ է զոհվել։ Այդ ո՞նց ամեն ինչը դուք իմացաք, որ հենց իրենք զոհվել են, կարողացաք իրաց դիակները բերեք, ինչ վիճակում է եղել։ Нах, ամեն ինչ շատ քաոսի մեջ էր, ամեն ինչ ընթանում, մի օր էր տևել եւ այդ մի օրում սկզբից մենք լուրեր ենք ստանում, որ մեր գյուղում, հենց մենք գյուղում գտնվելով լսում ենք, որ մոտ արդեն 20 զոհ ունեն։ Ամեն ինչ աղաղված է իրար, չենք կարող ճշտել, որն է ճիշտ, որն է սխալ, անընդհատ հենց լուրեր էր գալիս։ Հետո մանրից սկսեցինք ճշտել, իմացանք, որ որտեղ է մահացել, զոհվել, ինչպես է զոհվել, բայց շատ խառն էր ամեն ինչ, մի կողմից որ վառելիք չկա, որ տեղաշարժն էր, հասնեինք կամ վիրավորներին տեղափոխեին, մյուս կողմից ժողովուրդն էին, որ երեխաները գյուղում էր, մի պատերազմը ավելի երկար տևեց, ավելի ահավոր էր, բայց նա այս պատերազմի վատերն էր, որ երեխաները գյուղում էին ու տեղ չունեինք, որ տարհանեինք, այն վաղ կար Քելբաջարով ճանապարհը, կար Լաչինով, կար, ոնց որ անվտանգ էինք զգում երեխաների։ Այսքանը թարգմանը, я спросил, мы сами, я сама повезла в его село одного жителя молодого, который за армию обороны служил. Он жил в России и, услышав, что война, он приехал к себе на родину, а мы случайно его на дороге подобрали, когда мы делали материалы. И он тоже погиб, его Андраником звали. Я спросила, а как вы узнали, кто именно погиб? Вартан сказал, что мы хаотично все было, отовсюду стреляли, бомбили, пушечными тоже вот снарядами и авиацией. И сначала нам сказали, что 20 человек погибло, а потом мы просто через, потому что не было горючего, чтобы мы сами могли поехать и посмотреть, кто погиб, узнали, что именно вот эти шесть или семеро человек погибли. Самое страшное то было, что дети были в селе, и мы не знали, куда их эвакуировать. В 2020 году мы их эвакуировали через Карваджар, который Кельбаджар называют. Вот это самое страшное было. Իսկ պաստորին իրանց չենք էլ հուղարկավոր է, հա? Մի մասը Արցախում են հուղարկավորել, մի տեղ, որ հույս ունենալով, որ հետագայում կվերադառնանք և կտեղափոխենք մեր գյուղ, մի մասը տեղափոխել են Հայաստան, վաղը հուղարկավորություն ալինելու, մի քանիսի դին մնացել էր դիրքերում, չէին կարողացել հանեն, հետո արդեն կռիվը կանգնելուց հետո տարհանել են բոլորին։ Իսկ որտեղ են թաղել, գյուղի տարածքում թե պոստում? Չէ, Ստեփանակերտում։ Տարել են դիակները։ Так как очень трудно было вот эти тела погибших найти и отвезти, с течением времени
их тела стали собирать и отвезли сначала в Степанакерт. И в одном месте их похоронили, но некоторых привезли на территорию Армении. Не захотели их, наверное, родственники. Хачи, что им осун? Да, им пахин чей не ману, урча на пара кабаци. Да, Степанакерт, мейн, у эт пахин ла хосак цюнер гну, у петка туркере хет на анжен ирен сьелман дирк, ев мэнк пти вера дарнан гюх, миче вор, ճանապարհը կբացվի, հույս չկա, որ կբացվի ճանապարհը։ Похоронили в братской могиле, потому что думали, опять вернемся, уже по-человечески, по-христиански похороним. Мы думали, что турецкие войска отойдут, но не случилось этого. Дорога была закрыта, мы даже не знали, когда откроют, или вообще откроют. Не знали, да. Когда вообще откроют. Иск эстех вонц хэк апрум, вонц хэк акстех, ов дима ворец, корисов хэк ак, хани жам хэк ак? Шат джварер эт джанапара, чэнк паткерацрэл ерэханэрэ соваац, ва эртум мартка ми ерэкор хэртаканэ, хэртум анцэн эн джанапара. Дэ им автум вор гуваза, им хамар ми кич хэштэ, ес кохки эн քարքարոտ ճանապարհով առաջ էի գալիս, քանի որ երեխաները արդեն սոված էին ու չէինք պատրաստվել, որ այդքան երկար ճանապարհ պիտի գային։ Три сутки длилась дорога через Лачинский коридор. Моя машина была УАЗик, я хоть как-то продвигался, но дети были голодные, это самое трудное было именно то, что дети голодали три дня. Не было у них еды. Не вор Хасан Горис, тех шат лав димаворецин. Через три дня мы доехали в Горис, нас здесь очень хорошо приняли. А, так, чай, шоколад. Сначала дали горячий чай, шоколад. Тегеровен апаховел, тальбер тегер. Лекарства дали детям, детей обеспечили. Это тегерен хаткацре болори хамар, байс кани вор Հարմար չէր այդ մարզերը, մենք եկանք Երևան, որ Երևանում մնանք։ Нам предложили в областях, но нам неудобно было, поэтому не поехали в эти области. И вор բանը մարզերը։ Տարբեր, Գեղարքունիք, Վայք, Վայքում էին։ Սահմանային հակոդիներ։ Ну, հիմնականում հա սահմանային։ И предложили оставаться в Գեղարքունիքской области, в Այոցձորի, Վայքի. Но там тоже граница приграничная. Нам нужно было с детьми в более безопасное место, поэтому... Иска стегу варачаркец? Стег... Это Эргор, Ереван, Хюрянуцу, Мунаци, я так рекомендую. Два дня мы в гостинице жили, дуки к нере текет Хюрянуцу, вычаре, тенчор мега банаре. Ха, мега Хюрянуцу, тере чверцере с гумаре, байц мюсу ес вычареци. Вор Хюрянуцу? Որը որ չեմ վերցրել, անունը, եսա կհիշեմ, ասեմ անունը։ В одной гостинице с нас деньги не взяли, мы два дня были в Ереване, во второй гостинице деньги взяли. Եսա կհիշեմ, ասեմ։ Он не помнит название, իսկ հետո… Երկու սենյակ զբաղեցրեցինք, երկուսին էլ… Мы две комнаты в гостинице, в первой заняли, деньги не взяли с нас. Из костях? Из тех, чарецин кестуна. Барцовек мы дали? Да, бариками тануты туна, банчен асел, бать, из трума че, шатлам жоу, тен ага чаркецин, улик экстер монасел. А, дачу вот эту нашли через общих знакомых родственников. Он не знает, они захотят плату или нет, но говорит, думаю, что, наверное, пока что не будут брать с нас денег. Он не знает, сколько они будут здесь жить. Из Дебротсвор, Дебротсвор, Ерехек, Играция. Дебротсвор, Бюрегавану, Мамики, Черуя, Утарбер, Утарбер. Школа здесь далеко, в Бюрегаване, вы сами видели, как вы приезжали. Они уже... Черт, Ерехануэм. Четыре ребенка, у них разный график учебы. Некоторые утром,
Утром ходит в разных школах, некоторые днем ходят. А мы на месте хантире спахим мере это, ты очень читин. Иск авели чиш чевлиди, ич фор району авели нормал каваку, басек лорва марзум шат лав пайманери на рачарку. Բնությունն էլ ալանում դե։ Հա ուղղակի իմ գործի հետ, որ համայնքի ղեկավարն եմ, շատերին դեռ թղթեր է պետք անելու։ Դա կապիա լավա սելսկա ռեգիստրացիա, ես իմանում եմ, пока в далёкой области ехать. Я выбрал сам здесь, потому что нужно бумаги делать все. Именно поэтому он решил, другого у него нету. То есть не обязательно отказываться от предложенных мест. Скажем, я спросила в Лорисской области, там спокойно он сказал, что я должен бумаги давать, свидетельство, что такой-то человек жил у нас в селе. Иск пастатхтер банер хасцрели, инче хасцрели? Не, очень банчен хасцрели, мез кез жам жаманака ехал гюриз. У нас всего полчаса было, мы никакие документы не успели взять из села. Тхтер неле и тогел, это тогелькин через хантрецы, вор пастатхтерес ханым гюриз, мунацеле гюриз. Он попросил из числа вот этих парней, которые остались в селе, пока он вывозил всех, его документы привезти, личные документы. Шатеры очень банчанверцы, очень утелу, очень хакнелу, датардусы. Ни одежду не успели, ни еду успели. Потому что не было времени, постоянно бомбили. Именно ихнее село самое большее пострадавшее. И окруженное танками, но это он уже сказал. Остались какие-то вопросы? Ну, я думаю, это ты очень хорошо, твои вопросы очень у меня... Да? Да, спасибо. Я и помнишь, ты вопрос задавал, что они хотят от мира, он уже сказал. Да, да, может быть, да, это последний вопрос. Он уже сказал, что они обижены на весь мир. Почему Украина так освещается, а Армения, Арцах не освещается? Ուրակի մենք 5 մեր երեք մենք էլի ես ինքս 5 պատերազմ եմ տեսել արդեն. Он 5 войн уже видел. У него своего даже Հարցնում եմ, որն է մեր մեղքը? Ինչ ենք արել էլի մենք? Что мы сделали? Мы любим мир, мы христиане. Почему с нами такое случается? Աչքը վիրավորված է եղել այդ պատերազմների։ Ինչ առաջ չի պատերազմի ժամանակ։ Ու նիվո գլազը դետո во время первой войны был ранен. Ու նիվո искусственный один глаз. Իսկ էլի осколки к пану дес. Հա, вот и смотри. Ու меня в даге осколки. Շատերը նաև հաշմանդամ են, չէ՞։ 10 տարեկան երեխա եմ եղել այդ որ վիրավորվել է։ Мне было 10 лет всего лишь, когда это началась война. Քան տարեկան ես հիմա? Հիմա 41. Մենք սիչաս 41 год։ Եմի պատերազմ հայրս ազոհվել։ Ու մնա ածենց վ պերվոյ վայնու պագիմբ։ Դե ամեն պատերազմում բոլորը մեր դենց մարդ չկա համարյա, որ կորուս չունենա ու... Կարդու վայնու մի ծիրայի լուծեի։ Նետ ու նաս վ սիլե իլի վապշե վ Արցախի չիլավեկը, կատորը բ նի պատիրալ սվայխ ռոցնիկը վ բլիսկիխ։ Вартан акцентирует на том, что армяне никогда сами не начинают войну. И это свидетельство, что Армения все время теряет свои территории. А просто иран пропаганда шат уже, а? Иран карумен. И это благодаря пропаганде Азербайджана и Турции. Они стреляют в нас, а потом пишут, как будто это мы сделали. То есть мысль такая, что демократический мир думает, что все можно на волне демократии, все мирно делать. Но на самом деле жизнь показала, что нет. Мы всегда должны или оружие держать в руках, или не знаю. Переговорные антарские стереокуционеры, у него хэнц иранк асмэй, вот ткатуны болори асаздери вэра. Хоть Макрон, хоть Чигитэмон, хоть когда 19 числа случилось все, власти Степана Керта, то есть власти Арцаха, пошли на переговоры с азербайджанцами в Евлахе, че?
И тогда нам сообщили, что азербайджанцы сказали, плевать мы хотели на Макрона, на вашу Европу. Пошли вы на три буквы, так сказать. Они сказали, что совершенно ничего не хотели слушать. Ни о какой Европе, ни о какой демократии. Я спросила, я правильно перевела? Ева меня часканали, я буду стараться, шерджаном я христоня азгник. Мы в этом регионе единственная христианская, ну же не страна Арцах, а Армения осталась, народ, христианский народ, который... Мусульмана хама эсур хама хамбума, амензе, мердем, байц христоня азгник. Противостоит против мусульман. Байц, вор мусульманы, теркахос, еревиде, катуне, кэтше. Я поправку хочу, Вартан, спрашиваю, уточнить, что это именно Турция, а не другие мусульмане. Потому что армяне очень хорошо дружат с арабами. То есть именно у нас проблема с турками. А Азербайджан говорит, мы турки. Мы до этого тоже говорили, я немножко просто объясню, что... У них программа есть «Большой Туран». И они уже несколько веков двигаются по этой программе Большого Турана. То есть соединить тюркские племена. И была Османская империя, сейчас через Арцах, через Армению, Азербайджан. И потом дальше создать большое тюркоязычное государство, империю. Они расширяют империю, это в 21 веке они войной делают все это. То есть, кроме армян, там еще остаются персы, Иран, арабский мир. Они против всего мира. Получается так. До сих пор они так думают, как каменный век. Ну, я думаю, это уже... Да, спасибо. Что я получил?